по небесным асфальтам. Мы с тобой крутим сальто, мы с тобой кидаем пальцы, говорим, что нам все нравится. Это жизнь наполовину, прах и глина. Остальное, остальное голубое, призрачное голубое, глупое, небесное, кислород. Как душа летит из пяток, мы не верим, мы солдаты, соблюдаем тело раны. Мы не млеем, мы летим, гордо реем на пути. Посмотри же, посмотри, эта звездочка внутри. Мы не верим, мы летим, грустно верить, мы летим. Мы расскажем, как летим, как течет у нас внутри, как слова у нас внутри. Говорим и говорим, грустно ждать по небесному асфальту. Мы с тобой играем в салки, мы с тобой крутим пальцы. Время жизни — домино. По небесному асфальту чудеса на катафалке. Мы с тобой крутим сальто, как воздушное кино. Тише, тише, я не слышу, утонувший мячик унесло совсем. Глубже, еще глубже, у царя речного. Ненавижу шум ваш, суету и голод. Окажусь на суше, заберусь под реки. Тише. Еще тише, не мешайте плакать, утянуть под веки мокрые булавки. Вы же тоже люди. Отчего шумите? Отчего бежите? Утопите в море красоту и память. Тише, еще тише, глуше, еще глуше. Он лежит под камнем, он зовет и хочет вытащить булавки, вымолить прощение. Он меня не слышит, он зовет и хочет оборвать все нитки, прекратить живое. Не мешайте плакать, чтобы он услышал. Люди, вы под солнцем ходите, лежите, дуете, жуете. Нет его дороже, жалобнее и слаще. Тишины не нужно, только топи, топи. Просто прекратите. Вымолвить страшнее, чем увидеть проще. Играем в детский сад. Я тебя люблю. Я тоже рад. Кукольное слово на стульчике сидит, пьет какао с булкой. Мы с тобой построим город-сад из кубиков зеленых. Выйдем на прогулку за руку, возьмем жука. Как жизнь хороша. Жук в желтую полоску. Нам повезло. Дети играют настоящими вещами. Только воспитательница дура заставляет все игрушки убирать.
Ребята поэты. Я лексически нищий. Помешиваю суп на воде из пары слов с одной картофельной смысла. Вилкой расковыриваю ворованный бич-пакет. Сегодня это мой печальный обед. Вы понимаете, надо чем-то питаться. Не употребляю даже мат, так как мат – изысканное блюдо. У меня зато все слова паразиты, тараканы и блохи. Ну, как бы и зря, от которых чешутся уши. Да, колченогие рифмы, как гостю предложенный табурет. Небрежно заляпанный тавтологическим жиром. Так что стыдно вам предложить осмотреть мой отвратительный быт. Здесь нет полок, чтобы разложить дребезги, разбитое, начатое. Все из рук вон, на полу забытое. О том, как уныние настигло автора, и он не может вынести сор. А вместо этого впадает в пафос хаоса. Когда приходят в белых халатах навести здесь порядок, он бьется в конвульсиях собственной правоты, все сильнее запутываясь в словоблудии, затягивая смирительные рукава. Пришедшие думают, здесь ничего не спасешь. Слишком много времени. Одним уколом не укротишь дух, смрад неотмытой посуды от изобилия выплеванных идей. Но я надеюсь, соседи придут ко мне за солью. Соль есть. Жаль, что нельзя написать отчет о своих хороших делах, как на работе, чтобы отнести в головной офис. Я бы себя тогда могла полюбить чужими глазами. А так еще конь не валялся в этом вопросе, не подступиться к себе ни с какой стороны. Жаль, что нельзя опереться на стопку бумаг и, когда меня спросят сомнения, сказать: «Смотрите, как я хороша!» Вот доказательства. Цифры с печатью под грифом начальства. Они за меня постоят. Жаль, что нельзя себя убедить множеством дел и дней. Так не работает, как и с деньгами. Сколько ни накопил, все тебе мало. Деньги не налипают на личность, как и дела. Стоишь в стороне, как будто не ты это начал, и благодарность чужая стекает, как с гуся вода. Плачешь от пустоты, в которую ничего нельзя положить. Я пустой чемодан, самого себя мимо несу. Хочешь, тебе отдам, поиграешь со мной. Но и отдать невозможно никак. Страшно смотреть в остающуюся пустоту. Я вижу облака. Это моя мама курит, сидя на балконе, запрокинув голову. Я лежу на полу.
мимо. Мимо меня. Это облако не моя мечта. Я отстала от стада. Белые барашки, кудрявые барашки, весело бегут к реке, по небу к реке. Я машу им вслед, весело машу рукой. Никто не догоняет облака. Я устал. Я лежу, смотрю в облака. Я знаю, откуда они плывут. Я не интересуюсь, откуда они плывут. Белое-белое небо, серые облака. Я теперь забыла, откуда берется ветер. Я не смотрю в его сторону. Наверное, кто-то гонит облака от себя, далеко от себя.